Друзья, всем привет! Компания Витагорстрой. Мы сегодня в Подмосковье на еще одном нашем объекте построили тут вот такую большую кирпичную беседку, 96 квадратных метров. Она у нас 12 на 8 плюс мансардный этаж. И сейчас вам про нее все расскажу. Ну и поехали, прям вот как стоим, так и буду рассказывать. Первое, у нас тут такой акцент, да, мы строили беседку, но тем не менее вот эта зона, она является тоже очень важным. То есть тут у нас бассейн, обрамление у него из гранита, тут сделано ДПК, вот прям передо мной баня. И то есть тут такой прям ансамбль из строений для отдыха, для того, чтобы кайфовать и отдыхать. Ну и давайте чуть подробнее начнем обзор нашей беседки. Первое, это у нас фундамент. Здесь у нас железобетонный монолитный фундамент под всей беседкой, сделано снаружи отмостка. Сейчас уже уложена плитка, и мы это дальше покажем. Беседка у нас полностью капитальная. Стены у нас сделаны из газоблока. Облицовка у нас этой беседки вот таким классным колотым кирпичом. Кирпич, кстати, гиперпрессованный. Положен кирпич у нас на серый шов. Все это классно затерто, заглажено, выглядит офигенно. Дальше у нас идет с вами крыша, кровля, покрытие кровли, металлочерепица. По контуру всей беседки сделана водосточная система. Можно увидеть на кровле снегозадержание. Там еще трубы, о них добавлю попозже. Также сделана по всей беседке контурная подсветка. Вот такие у нас тут светильнички, есть управление. Есть, собственно, сами водосточные желоба, розетки. Ну и у нас тут, естественно, остекление. Первое – это входная дверь, основной вход, мы отсюда входим. Следующим этапом у нас идет вот такое панорамное окошко. Это у нас теплый алюминий, система рамная, система теплая. Складывается она как гармошка. Вот здесь можно увидеть эти петли. Естественно, есть возможность войти через эту дверь. И пока иду, у нас тут, кстати, открытая стропильная система вот вдоль всего свеса. То есть там у нас, естественно, кровля теплая, все теплое. Тут у нас вот имитация бруса, стропила, все это покрашено. Вот эта лобовая доска выглядит прям классно. Ну и, собственно, даже если внимание обратить на саму кладку, выполнено прям все здорово. И возьмем вот такой ракурс. Он вообще такой классный, потрясающий. Вот этот торец здания, вот этот вот весь треугольник. То есть, естественно, кровля у нас двускатная. Здесь также панорамное остекление. Эти же алюминиевые порталы, которые складываются гармошкой. Два треугольника у нас прозрачных. Посмотрите, как сделаны вот эти вот моменты. Да, то есть над окном вертикальный кирпичик. Все красивенько, все четенько. Естественно, здесь находится армопояс, беседка у нас, напомню, кирпичная, капитальная, монолитный фундамент, монолитный армопояс, монолитные треугольники. Вот у нас также стропильная система кровли видна и здесь. И обратите внимание, с той стороны и с этой вот такие большие клееные брусы. Это же у нас мауэрлаты, которые вытащены сюда на фасад. Также светильнички, вот она, водосточная наша система. Ну и с этой стороны у нас такой небольшой технический, да, такой уголок. То есть тут у нас большая-большая парковка, там все вот так вот заставлено, заложено, тут красивые туи. Ну а тут у нас что? Тут у нас вот так хранятся дрова, небольшой дровничек, да, так как свес большой. Здесь у нас находится блок от кондиционера, то есть там внутри стоит у нас сплит-система, кондер. Тут у нас вот эта труба, она выведена с котельной, у нас там газовый котел стоит, естественно, отопление и все дела. Вот такие небольшие окошки, одно в котельной, второе в санузле. Естественно, сам газ, да, тут техническая водичка у нас. Здесь же находится у нас септик, который привязан к самой беседке. То есть у нас здесь душ, у нас здесь санузел. И это полностью автономный дом. Ребят, внутри те трубы, которые вы видели, это барбекю-комплекс огромный, 5 очагов. Есть камин. Короче, есть второй этаж. Снаружи я вам все показал, офигенно красивая и большая. Внутри, не поверите, там еще лучше. Поэтому предлагаю пойти внутрь и там на все это подробно посмотреть. Ну что, друзья, предлагаю тогда продолжить внутри нашей беседки, показать, что же у нас тут сделано. Ну и первое, что нас встречает, естественно, тут мы разулись, сюда мы повесили нашу курточку, здесь у нас гардеробная, вот так зашли,
на крючочек повесили. Тут места для хранения, кстати, электрический щиток, Wi-Fi, ну и всякие всячины заказчика. Сразу, чтобы не идти и показывать вам всю красоту, пойдемте покажу вам, что тут в беседке. В беседке у нас есть второй этаж, мансардный. Мы вот сюда поднимаемся, светильнички, сенсорное управление. Тут у нас это получается типа гостевой такой этаж. Стоят две кровати, можно переодеться. Труба от камина у нас, вот такие поручни. И самая красота, естественно, это второй свет. У нас вот там, смотрите, какие балки. Это все фермы. Ну что, друзья, вот мы и внизу, получается, оттуда мы зашли. Гардеробная здесь. И если чуть подальше мне как-то взять, да, то у нас вот здесь такой простенок. Вот это у нас, кстати, такой столб опорный. И тут был у нас один нюанс в процессе стройки. Вот этот столб по проекту стоит вообще не здесь. Когда это все было сделано, естественно, представьте, это все в монолите. Монолитом залита вот эта вся штука. Тут у нас тоже в монолит внутри. И этот столб оказался, что просто люди не смогут проходить по этой лестнице, по проекту, да, чуть-чуть не учли габариты. Поэтому в процессе стройки этот столб переносили, это все пилили, разбивали и переставляли его так, чтобы людям было удобно пользоваться мансардным этажом и было удобно, собственно, просто поставить здесь лестницу и ходить. Ну и попали мы вот в такой вот предбанничек, скажем так. Встречает нас здесь камин, встречает нас здесь железный рыцарь с какими-то этими шпагами, да. В общем, про камин тогда давайте несколько слов. Он у нас кирпичный, использовался вот такой гладкий кирпич, облицовочный, светлый, темный. Это полнотелый кирпич фигурный, который вручную был вырезан, вот такие фигурочки. Здесь у нас гранит, здесь гранит и здесь гранит. За вот этой женщиной с часами, которая вот так болтает, там находится задвижка. Задвижка у нас также есть здесь, там у нас на шибер, получается, на дымоход перекрывать. Это у нас приточка. Ну и, собственно, сам камин, внутрянка у него шамотная, абсолютно понятно. Здесь уже топили его, видно дровишки. Здесь сам дровник, вот такие металлические штучки были сделаны. Там лежат дрова, ну и как бы ничего такого. Естественно, управление светом, оно тут все сенсорное. Вот эти все включатели, выключатели, вот эти классные. То есть уголок такой рыцарский, да, там у нас стоит рыцарь металлический, женщина. Лев с бокалом у нас вот такой здесь. Витогор, лев. Видали? Вот. Тут у нас тоже такие, как, знаете, как свечи, подсвечники, факел взял, рыцаря взял с собой и пошел, растопил камин. И куда идем мы? Идем в санузел, естественно. И это следующее помещение. Все везде кирпичик. И тут у нас, ребята, санузел с душевой. То есть душевая кабина. У нас она вот такая стеклянная. Обратите внимание, что пол везде в керамограните. Вот все полностью застелено керамогранитом. Здесь везде теплые полы. Сейчас я покажу, что там. Душевая кабина, разуклоночка, стоит трап, стоит душ. Вот это все у нас в керамограните другого цвета. Тут у нас унитаз, ведерко, соответственно, оборудование всякое. Тут у нас раковина, водичка. Очень жарко, кстати. Тут стиральная машинка. Окошко, про которое я говорил. И вот это техническое помещение. Немножко шумно, но так должно быть. О, техническое помещение, смежное с санузлом. У нас тут на входе шкаф управления оборудованием бассейна. Тут, естественно, бойлер. У нас есть котел, он газовый. Тут много, смотрите, сколько гребенок. Система водоочистки. Стоят вот эти баллоны. Это у нас, еще раз повторюсь, про бассейн, очистка и так далее. Тут же у нас, короче, вообще все. Розетки, что хочешь. Вот какие-то еще шкафы. Там какие-то бачки. Ребята, офигеть просто. Ну, много всего. И это только начало этой беседки. Мы посмотрели с вами тамбур с камином, посмотрели санузел с техпомещением. Так а что ж дальше? Где 96 метров, ребят? Вот они. Вот 96 метров. Там мы были, это все, там 36 метров. Вот, все. Остальное здесь. Вся красота. Вот эти люстры, посмотрите, просто какие-то невероятные, чудесные. У нас тут обеденная зона, барбекю-зона. И давайте, наверное, сразу расскажу про нее, а потом все остальное, потому что, ну, это прям, правда, круто здесь. В барбекю-зоне у нас 5 очагов. Можем начать с этой стороны. То есть у нас здесь сделан вот так, видите, от угла
до угла. Первый элемент — это холодильник. Следующее идет у нас вот такой встроенный тандыр, он глиняный, вот тут обложен кирпичиком, снизу у нас поддувальная дверца, зольник. Тут у нас, естественно, вот такая крышечка. Сверху над тандыром находится вытяжка, находится подсветка, шиберная задвижка от тандыра. Вот это все в граните, небольшая рабочая зона. Сюда вот уместилась кофемашинка, 2 штучки, кстати, между прочим. Дальше, мини-русская печка. Топочная дверца, стеклянная. Стеклянная и прозрачная. Почему? Потому что никто не пользовался. Там стоят у нас горшочки глиняные. Собственно, вот она, задвижка у нас на мини-русскую печку. Здесь также поддувальная дверца с регулировкой, да, она же зольник. Вот это закроем. Тут у нас снизу ящичек такой же, как дровник, да, но тут оборудование, ну, как мелочь такая, хозяйская, посуда. Следующий элемент — это мангал. Топка 1 метр. Шамотный кирпич внутри. Уложены вот так дровишки. Понятно, чем разжигают. Газовой горелочкой. Очень классно. Глубокий, кстати, мангал. Вот тут сделаны такие прорези под шампуры. Да, то есть есть второй уровень. То есть ее можно взять, поставить повыше, там, и готовить чуть повыше. В общем, под ваш вкус. Сверху у нас находятся 2 задвижки. Тут у нас также гранитная полочка, столешница, деформационный вот такой вот шов, да, и там уложен шнур. Снизу находится первая задвижка в мангале, приточка. Вторая задвижка в мангале, приточка. Организована она у нас вот здесь. Она не дает полноценного горения, да, то есть лучше всегда приоткрывать какое-то небольшое хотя бы окошко, вообще все будет отлично. И снизу большой дровник, тоже металлический, пробуем открыть, полный дров, поэтому он достаточно тяжелый. Вот, задвигаем его обратно и идем дальше. Дальше у нас коптильня, вот такой большой коптильный шкаф, стекло, стоит афганский казан, не для коптильни, но, видимо, просто используют как место для хранения. Лежит щепа, то есть вот тут эти поддоны, да, один для щепы у нас, другой для жира, и тут мы можем рыбку, мясо, все что угодно коптить. Собственно, коптильня — это горячего копчения. Для этого у нее есть топочная камера снизу, сюда мы загружаем дровишки, сюда мы, это у нас также поддувальная дверца, и чтобы убирать золу. У коптильни есть своя задвижка, соответственно, регулируется все. Коптильня классная, термометр, все как положено. Следующий элемент – печка под казан, чугунная плита, естественно, с колечками, которые вынимаются под диаметр вашего казана. Уплотнительный шнур, который является демпфером при расширении вот этой вот самой плиты. Вытяжка у нас над казаном, она же у нас имеет подсветочку, пожалуйста, все включается, все работает. Также гранит, топочная дверца, собственно, как и в других элементах, пожалуйста, дрова закинули, поддувальную дверцу отрегулировали, открыли приток кислорода, все это работает, горит. Тут вот кусочек рабочей столешницы, и завершаем мы это все у этой стены вот этим вот большим верхним таким фартуком, если вы можно так назвать. Тоже у нас шкафчик, выезжает, выдвижной, давайте покажу, работает вот так, тут находится казан, шампуры, решеточка, короче, все для того, чтобы наслаждаться этим удовольствием. Ну и из чего сам у нас этот барбекю? Тут у нас использованы несколько кирпичей, в общем-то основа это вот такой светлый рифленый кирпичик, использован здесь у нас коричневая кладочная смесь, то есть она вся коричневая, ну кроме топки, естественно, там глина. Использован вот такой у нас коричневый полнотелый кирпич для обрамлений. И использован также коричневый полнотелый кирпич вот для этих вот всех красивых фартуков, которые вырезаются, вытачиваются вручную. Плюс гранит, плюс вся остальная фурнитура. Но и это не весь барбекю-комплекс. Знаете почему? Потому что здесь вот такая огромная барная стойка. Друзья, она просто больших размеров, ну и погнали также коротко о ней. Первое, у нас здесь есть мойка, это все вот то, что вы уже увидели.
Мойка, собственно, обычная. Здесь у нас мыло, стаканчики, все это моем. Гранитная столешница по всей площади. Дальше варочная поверхность, она у нас газовая. Напомню, есть газовый котел, у нас в беседке присутствует газ, отопление теплыми полами и так далее. В общем, комфорочки есть. Здесь у нас система управления, то есть тут у нас есть подсветочки, включение-выключение. Тут у нас встроенные одна зарядка беспроводная, вторая зарядка беспроводная вот с этой стороны. И интересная у нас часть — это эта сторона барной стойки. То есть тут у нас зоны для хранения, там столовые приборы, тут у нас кухонная всякая утварь. Здесь, естественно, под раковиной мусорное ведро, посудомоечная машина, она открыта, встроенная. Представляете, в кирпичном барбекю встроенная посудомоечная, варочная поверхность и под ней духовка, как все привыкли на обычных кухнях. Собственно, тут у нас также обычная зона для хранения. Ну и завершающая часть — это у нас вот такие огромные стулья деревянные из массива. То есть тут точно сидит хозяин, я так понимаю, очень высоко, классно. Пришло время рассказать вообще, что ж тут построено. Итак, напомню, у нас снаружи беседка из колотого кирпича, он желтого цвета. Внутри, если вы заметите, здесь кирпич у нас уже светлый, точно такой же колотый. Здесь у нас светлый шов, снаружи серый. То есть тут использована цветная кладочная смесь. Все стены сделаны из кирпича. На полу у нас лежит большой, красивый керамогранит, под ним теплый пол, водяной, вся разводка у нас идет от котла. На стенах и потолке у нас имитация бруса. Вот такие сделаны обрамления, надоконники, да, они же у нас все вот это из дерева. Светлая вот эта имитация бруса. И обратите внимание на потолок, то есть здесь вообще у нас фермы. Здесь доски, вот эти большие из ЛВЛ, да, крепления сами, которые и собираются у нас в ферму. Они есть посередине, есть с боков. Вот здесь, если обратить внимание, это подшито мебельным щитом, а я напоминаю, это все монолит вообще. То есть прикиньте, как ее отделали. Тоже немаловажная штука. Это у нас здесь сплит-система, и попрохладнее, и потеплее вам все сделает. Друзья, вот такая беседка. Входная группа, кухня-гостиная со вторым светом, с огромными люстрами, барбекю-комплексом. Есть здесь камин, есть второй этаж, где поспать, санузел с душевой, котельная. И это все построили мы в Подмосковье, компания Витагор. Ребята, ну чем вам не дом? Поэтому хотите себе беседку, баню, барбекю-зону, такую беседку, другую, любую, обращайтесь к нам в компанию. Не забудьте подписаться на наш YouTube-канал, поставить лайк, дизлайк и написать, как вам эта беседка, беседка ли это или все-таки дом. И также, кто хочет, угадайте, сколько это стоит, конечно же. Все, всем пока, до новых встреч, до новых обзоров.